37-летняя американская певица Пинк и ее муж, 41-летний американский мотогонщик Эри Харт, стали родителями уже во второй раз. 26 декабря на свет появился их сын, которого назвали Джеймсон Му. Об этом певица сообщила подписчикам в Инстаграм. Свое положение Пинк скрывала как могла долго, однако когда завеса тайны была сброшена, она начала активно пополнять интернет-хронику своими беременными снимками.